Привет всем! Приехал к нам Kia Cerato, 2011 год, это 211 пробег, 3 хозяина. У нас владелец, молодой человек, Владимир. Приветствую, Владимир. Приветствую. Так, приехал жалуется на стук в моторе на холодную, и когда горячая, есть перекладка. Вот, то есть газ отпускает, газ нажимает, есть перекладка. Сейчас автомобиль горячий, только что приехал из Ярославской области автомобиль, забыл сказать. Практически стука не слышно, но при отпускании газа перекладочка есть. Автомобиль в максимальной комплектации, как я понимаю, да? Вот, то есть у него 17 катки, спойлер, ну, G4KD движок, да? На нем, естественно, это 2-литровый, там спойлер шел уже с завода. Купил на пробеге 130, то есть сам проехал уже 80 и застучало вот где-то при пробеге 200 тысяч. Еще вот, легковые автомобили, как вы знаете, лучше ходят с этим движком, потому что обтекаемость лучше, вес меньше. То есть взять те же самые Optima, Cerato, Optima и Sonata, они побольше бегают с этим движком, чем кроссоверы. Кроссоверы, считай, обтекаемости нет, движку тяжелее работать. Так, ну чего, какое масло заливаешь? Total. Total 5В30. 5В30. И регламент замены через сколько? Ну, стараюсь 8-9. 8-9. Через 7,5. Ну, да. Вот так вот. Так, дальше. Масло жрет автомобиль? Да, начал подъедать. Сколько? Ну, где-то на 10 тысяч, там, ну, до замены где-то литр уходит. Ну, Литр. Ну, это еще немного. Ну, а в основном на трассе, да, когда ты ездишь ну да. по городу, там не жрет, как выехал на трассу, нагрузка больше на двигатель, обороты выше, поэтому, грубо говоря, на трассе больше жрет автомобиль. Так, что еще-то? Динамика, она. Да, ничего как ездишь, вот, как эксплуатируешь автомобиль? Динамично или спокойно? Люди более- спрашивают. Так, более-менее спокойно. Ну, по трассе там 140 она спокойно идет, не ощущается. Ну да, бывает по ситуации, да, в зависимости. Ксенон, да, стоит? Нет, Просто- светодиодные ага. линзы. Не, из завода-то что шло? Не знаешь? Не, обычные это Все, поменяно. понял, линза. Так, шестиступенчатый автомат, да? Да. Вот что дополнительно это делать больше всего? Промыть радиаторы. Может, масло в коробке поменять. Ну, промыть радиатор это по умолчанию, это уже, ну, в любом случае. Так, форсунки ставим, да? Да, конечно. Вот, стартер, генератор обслуживаем? Да. Вот, теплообменник здесь не воткнуть. Знаешь, да, об этом? нет, Здесь это у нас ужасно. по-другому расположен. места. Нет. Нет? Здесь по-другому расположен корпус термостата, и нам будет мешать установке корпуса термостата от КАЕ. Вот заслонка, вот эта. Она здесь под углом расположена, не так вот прямо, а под углом. А как раз сюда должны выходить шланги. То есть он обречен без теплообменника ездить. Ну ладно. Вот. Хоть как бы не хотели люди. Вот. Что еще? Вроде все. Бита крашена. Да нет, не бита, но покраски нуждается. Ну, 11-й год все же, да? Ну, в принципе, все. Что забыли, скажем. Опускай. Ну, перекладка слышна, но не так страшно. А делал эндоскопию-то? Да. Глуши мотор. А где делал-то? Здесь. У Саши, да, делал? Да. Задиры есть. Да, в четвертом. Ага. А, еще забыли сказать, когда услышал перекладку, куда поехал? Клапана не стал менять, да? Ну, цепь поменял, потому что, 200 тысяч надо поменять. А звук так и остался. Мгм. То есть пропустил главный этап регулировку клапанов, да? Да, слава богу. Поехал сразу на замену цепи, да? Но не помогло, да? Ясно. Обычная процедура владельцев корейских движков. Ну, не могут у меня быть задиры. Это у других. Я-то лучше. Ну, в принципе, все. Слышно перекладку. Не знаю, как на микрофон будет слышно. Вот, задиры есть. Эндоскопию делали. Разбираем. Саня, здорово. Привет. Ну что, начали? Да. Что скажешь про автомобиль? Автомобиль как автомобиль. Что с ним? Синий. Синенький, да? Красивый, на хороших дисках. И со спойлером, да, Саш? И со спойлером. Че, обращался молодой человек к тебе, Владимир? Эндоскопию мы делали. А так он не обслуживался у тебя? Ой, слушай, телефон не... Ну, это... Нет, не обслуживался. Не обслуживался, да? Угу.
Ну, в WhatsApp-то он писал тебе? Да. Ну, найдешь там телефон-то. Забыл, говорит, взять, да? А это, ну, примерно около года он ждет. Вот, поговорили с ним. Вот, через знакомого записался, канал смотрит. То есть фактически очередь идет быстрее, чем она, ну, грубо говоря, реально, да, реально там 1,5-2 года, ну, все равно быстрее идет. Потому что многие уходят, не дожидаются, продают машины. Резина, конечно, класс вообще. Что такое Аватион? Не знаю, ну, короче, низкопрофиль. Прям шоссейная. Есть свои нюансы. Здесь теплообменник не поставишь, потому что у нас смещает заслонка. Она расположена под углом, поэтому шланги теплообменника упираются, корпусы термостата упираются в нее. Тут физически никак, а колхозить, ну, не наш вариант. То есть многие люди звонят, спрашивают, пишут, на Цератову возможно ли теплообменник поставить. Ну, к сожалению, нет. На G4 КД здесь не поставишь. Так, ну что, начали разбирать, друзья. У нас получается, что обычная сборка как Спартаж, как Hyundai, там, AX35. Вот, и получается, что сначала мы разбираем верх, потом разбираем низ, снимаем подрамники все. Вот, и через низ вытаскиваем двигатель. А так максимальная комплектация, смотрите, магнитола там огромная, да? Это понятно, что чехлы, скорее всего. Вот. И спойлер. Третий раз про спойлер говорю, да? Машинка с города Тутаев, Ярославской области. 6-ступенчатый автомат, понятно, что, да? Руль перешит. Ну, за машинкой следит человек. Она, вот 200 тысяч пробег, но она в хорошем состоянии. Единственное, вот здесь вот дверь. Но она, походу, уже была битая, потому что для 2011 года заржаветь вот так вот, ну, не может такого быть. Честно. Остальные-то двери не ржавеют. Почему это ржавеет, да? Это мой капот. Он не бит, ничего. Серег, капот-то крашен был, нет? Заводская? Ага. Вот. А это мои двери, левая сторона. Вот. Решили восстановить двери. В принципе, здесь немного. Самое главное, почему сняли, потому что надо вот здесь вот все проделывать было. Ой, не видно, вот здесь заново все делать. И тут также. Это мои двери. В общем, вся бочина будет перекрашена. То есть капот в целях из-за того, что ему 12 лет, уже весь оббит. Вот, двери побиты, крыло заднее просто уже в тон, чтобы попасть. Чтобы было 1 тон. То есть вся бочина получается. А, и крыло переднее тоже. Чуть-чуть задето, поцарапано. Чуть-чуть поцарапано, поэтому переднее крыло тоже красим. В принципе, пока все. Так, вот крыло здесь небольшая, кто-то меня поцарапал ключом, чуть-чуть вот надо подделать. Здесь молдинги тоже будут все меняться. Порог сдернули, хотя я его новый поставил, сдернул Сережа, все равно пластиковый. Вот это все мои тут вещи, это все будет закрываться, укрываться пленкой. Вот. Капот снят, и это крыло еще будет краситься. Вот здесь вот внизу царапки, вот они. Вот из-за них тоже придется все крыло красить. Как-то так. Владелец еще просил поменять масло в коробке. Саша слил его. Вот стоит масло ЗИК, АТФ-очка. А вот Total Quartz стоит. Тот, который он заливает в движок, 5В30. Друзья, мотор вытащен. Ну и столько возни. Моторный отсек маленький, руку нигде не просунешь. Кажется, что там V8 стоит. Еле вышел. Еще гидрач. Всякие кронштейны, всякие лишние, блин, крепления непонятные. Все как-то не технологично. Спартаж намного технологичней. Здесь еще по старинке чуть-чуть сделано все. Так, ну что, мотор на столе. Помпа под замену, шумит жутко. Ролики не шумят, но еле крутятся. Такое ощущение, как будто подзакисшая. Муфта заклинившая. Вот, не знаю, сейчас еще раз перепроверим ролики. Я думаю, что под замену при 200-тысячном пробеге. А? Он, наверное, да, они какие-то тугие, слушай, еле крутятся так. А, из-за того, что новые, да? Ну тогда
Тогда все здесь поменено, подшипники просто поменены владельцу. Вот этот послабже, а эти прямо туго ходят. Вот. А так, то же самое, что G4 KD. Коробка здесь поменьше, от Спортажа больше коробка. И у нас вот здесь вот этот впускной тракт маленько другой. Все. Корпус термостат даже другой здесь. Вот этот поворот. Другой. Да. Так, друзья, бампер здесь снимать не приходится, хотя я уже все открутил, осталось его только оторвать, да, снять. Радиатор с вентилятором основной я вытащил. Радиатор кондиционера оставляю. Вот так вот просто возьму его и промою. С этой стороны и с этой. Вот. Внутри также помою все. Ну а бампер скидывать не буду. Закручу все гаечки, болтики обратно. Так, теперь вот радиатор основной. Пух, как видите на нем, да? Грязь. И вентилятор. Все сейчас моем. Машину выгоним, тоже помоем, потом будем собирать. Такс. Все чистенько. Подкапотное, насколько возможно, помыли. Здесь все промыли. Все отлично. Саша уже снял распредвалы. Мотор грязный. И у него горит ошибка по этому, как его, по фазовращателю, да? Что это такое? По этим, да, по углам какая-то ошибка, не знаю, проверили. Фазорегулятор вроде работает. Ну, не знаю, мотор действительно грязный, пробег большой. Я думаю, что ему, чтобы второй раз не делать, мы его сразу заменим. Фазовращатель. Да. Ошибка по углам, мотор грязный. Ну вот посмотрели, вроде работает. Еще раз повторяю. Он говорит, не так давно менял, а примерно неделю назад загорелся код. И он то горит, то не горит. Ошибка, проблема плавающая. Ну мотор реально грязный. Что с распредвалами? Да вроде неплохие. Так. Так, по катализатору, друзья. Катализатора здесь нет, стоит пламя-гаситель. Забыли сказать. Ну, вот тут вот есть задира. Тут натиры, тут еще терпимо. А здесь задира. А он говорил только в 4-м, Сань. Ну, наверное, больше в 4-м, я уж не помню. Мы как-то давно уже делали это. Все стандартно. Ничего лишнего. Ничего лишнего. Все красиво, Всё как ровно, всегда. да. Ну, вот, в 4-м почти. Вот как раз 4-й. Ну-ка, первый давай. Первый, но ее. Четвертый, второй, третий. Задраны полностью. Ты у него спросил, масло-то ел, нет? Ела масло. Ела. Литр на 10 тысяч. Ну, можно сказать, не ела. Очень интересный момент. Должен стоять клапан без этого, Без сетки. без сетки, да. Сетка должна быть Я вот щас- здесь. Да, ну, Вот. Она и здесь. и Ну-ка, здесь ну-ка, есть. вытащи. Дай Сейчас я, дай. мы ему позвоним и спросим, а не поменяли ли ему при замене цепи заодно и клапан. Грязный. Сань, так клапан-то грязный. Видно же, что давно это клапан-то родной, наверное, грязный. Или нет? Да черт его знает. Не сказал. Ну посмотрим. Просто как бы странно. Он тоже не дешевый. Да? Надо будет спросить, не меняли ли ему. Просто при заде, ну вот из-за того, что пропускная способность слабая, может тоже загораться код. Здесь вот уже грязновато. Сетка такая нечистая, вон особенно снутри. Совсем. Да, ну тут ничего не видно, черное пятно. Ну там прямо совсем грязная. Про масла что скажешь? Про будущее нашего масляной страны. Может потом. Да будет, я думаю, масла. Мы с представителями разговаривали. Линейка здорово уменьшилась. Мы по Матюле разговаривали. Стали возить универсальные масла, Ну, да, которые подходят. стали возить самые ходовые. Самые ходовые масла, никаких изысков, нулевок нету. А там есть эти присадки необходимые для новых двигателей? Нет, ну конечно, вот, допустим. Ну, достаточно современные масла. Матюль 5В30, да? Ну, Который, Матюль 5В30 достаточно V100, который, да? серьезная, 800. Ой, 800.
Достаточно серьезное масло. А так, что грозит-то? Вот смотри, у нас есть свое масло Genesis, да, вот это Лукойл, который сейчас пипец какое модное, да? Вот сейчас вот кончится поставка вот этих вот присадок, да? И это масло только можно в двигателе, который 80-х годов, да? Да? Ну, не без этого. Куда оно? Вот. Не, ну я думаю, что они не должны они будут его просто так-то делать-то, нет? Должны снизить будут. Ну, во всяком случае, написать, что классность теперь не соответствует Ну тому, да. к чему мы привыкли. Я, честно признаться, не знаю, какая классность там на Genesis. Я никогда его не Ну заливал. там есть присадки все Не, необходимые ну, конечно для... же есть, но просто, ну, это... У каждого масла есть своя... Есть классность. И говорят, что для еще каких моторов? подорожает все масло, потому что, ну, нелегально будет. Будет, ну, легальных все перекроется, да, грубо говоря. Ну, не все, какие-то там не разрушают связи. Я не знаю, вот тут с эти... Все через Турцию, говорят, будут идти, а там двойная таможня и все остальное. Цена вырастет еще. Вот. Тут приезжают люди вот с моторного завода. Много запчастей же на моторном заводе, особенно на 500-й серии импортных. Ну вот, говорит, пока... И АМЗ ты имеешь в виду? Ну да. Ага. Пока не заместили, еще производство не наладили. Говорят, что фуры просто перегружают на границе в более мелкие машины. Ну это с их слов. И перевозят. То есть какие-то поставки еще идут. Перепродают. Нет, ну это официально, ну как бы официальные поставки сюда идут. По маслам, ну вот Матюль сказали, что вот на этой неделе у них должна была быть в понедельник крупная поставка. То есть как-то идут. Ясно. В общем, от Ликвиморина отказались, потому что там очень большой перебой в поставках и цена к соточке. Ну я Ну, не если знаю, дешевле. Сейчас может уже цена может и уменьшилась. Но просто здесь, ну в Ярославле они стали работать чисто ну, по предоплате, и в наличии они его сейчас не держат. Ну, то есть ну, нельзя заказать, и тебе в этот же день привезли. Ну, поэтому пока Матюль, вот этот вот, 40-ка у нас есть 600 и 8100, это который 5В30. Радиаторы на месте, все собрано. Обратите внимание, Леха для каждой машины покупает под цвет машины тарелочку. А, да, кстати, металлик. Да, обязательно, чтобы был. Будет перламутрово, придется перламутровую искать. Автомашина. Так, ну что, Саш, с насосом? Ну, насос на 4, не будем его менять, оставим. Что, вообще горелый, да? Ну, грязный, да, нижняя плита грязная вообще. Пипец. Что, колено? Колено в хорошем состоянии, вкладыши не пострадали. О, ёпты. Ну, смотри, просто аж как пожар был, слушай. Чернота-то. Вкладыши не пострадали, колено в нормальном состоянии. Да. Так, прослушал, ага. Так, что, давай цилиндры. Колено полировать, да? По-моему, вот это? он лежит, да. Вкладыши залегшие. Ой, Выключайся. вкладыши это, кольца маслосъемные залегшие. И- Первый, И пирожки-то такие задранные все. Тут даже на нем задир есть. второй. Тоже не шевелится. Нагар какой здесь. Серьезный такой слой. Срочно требуется это. Третий. Все залегшее. И четвертый, да. Шатунная вкладыш как. Да, ну, тоже в приличном состоянии. Но мы все равно поменяем пробег 200 тысяч еще. Это только, наверное, официально. Ну какой, кстати, хозяин ты сказал? 211 у него Нет, сейчас. а он второй Он хозяин? купил на 130. 3 хозяина было. А, 3 хозяина. Он третий. А, На 130 80 тысяч он уже сам проехал. Практически много проехал, да? Плюс практически еще так, смотано. Чуть наверное. меньше половины, да. Ну, все еще смотано. Наверное. Ну, в принципе, все. Встретимся мы с вами уже на сборке. Отдаем это все в ремонт, в росточку. Заказываем запчасти, ждем, Помоем все. моем все. И увидимся на сборке. Всем пока. До встречи. Такс, дверочки загрунтованы. Сырые еще не высохли.
Привет всем. Привет. Начинаем сборочку Церата с Тутаева. Так ведь? Тутаев. Стутаева. Да. Саша тут уже вчера пособирал, поршни вставил, колено прикрутил. Саш, поршни, что там у нас? Поршни Мусон, кольца NPR, расточены в ремонтный размер. 0,5. Да, форсунки поставили от мотора G4 KE. Форсунки стоят. Вот они. Так, у нас тут окошко открыто, друзья. Вот так вот. Так, что сделали? Вал помыли, отполировали. Его точить не пришлось. Вкладыш поставили оригинальное. С головкой там было посложнее. Угу. На головке пришлось заменить 2 клапана. Плохие были 2 стакана. Ну, поменяли на колпачки маслосъемные. Помыли, плоскость полирнули. На блоке тоже сделали плоскость. Угу. Ну, наверное, все. Вот сейчас вот начали собирать. Ну, мотор старенький. Ну, в процессе еще расскажем. Угу. Что Ну, в будет. общем, сейчас плита, Да. насос, поддон. Потом переворачиваем, собираем ГРМ, головку прикручиваем и переднюю крышку. Потом навесное и ставим уже на автомобиль. В принципе. Насос здесь не под замену ведь? Нет, здесь. Нет, не под замену. Да, еще что дополнительное? Стартер-генератор. Ну, он просил сделать, но у нас кто Юра. обслуживает, он болеет, поэтому, Все понял. поэтому не получилось. Ну ладно, сделает, успеет. Все тщательно продувается, смазывается, промывается. Мойка сделана, да? Химическая, да, вот это? Да, Хорошая. всё Ага. И этот. Все затягивается динамометрическим ключом, естественно, да? Все эти моменты, может, мы и не показываем. Так, еще некоторые там вопросы задают, да, почему не гильзуете? Ну, потому что гильзовать это самый последний момент уже. Вот, не обязательно гильзовать, они еще ремонтные размеры есть, поэтому пока ремонтные размеры не кончатся, нет необходимости гильзовать. Загильзовать можно всегда успеть. Вот. Во-первых, это и дороже намного, вот, и не факт, что лучше. Так, ну что, нижняя плита на месте, насос на месте. Так, поддон на месте. Вот сейчас ставим коробку. Коробка у нас автомат. Потом переворачиваем блок, головка и ГРМ. Коробка, друзья, на месте. Коробку никто не мыл. Вот такой вот у нас кусок тут. ГРМ собрали по меточкам все. Здесь у нас присутствует один только фазовращатель. Вот он, да? Второго нет. Который мы, кстати, хотели поменять. На выпускном, да, это? Да, это на выпускном. Ага. Потому что у него загорался код И по что? фазам. Подожди. Я его пощелкал, он в принципе рабочий. Я думаю, что проблема была в том, что не хватало давления. Стояло 2 сеточки, не одна, как обычно, а 2. Да. Одна стояла на канале, вторая Головки. в головке на клапане. Ту, которую на канале я ставить не стал. Оставим этот фазорегулятор старый, посмотрим, как будет все это работать. В общем, башмаки, цепь новая. Нет, цепь не новая. Цепь не новая. Цепь не новая. Цепи он меняли. Цепи менял незадолго до нас. Да. Башмаки были старые, башмаки поменяли. Натяжитель? Натяжитель старый останется. Натяжитель останется старый. Пояснительную бригаду вызывали. Объясняем. Сначала сеточка ставилась в блок под головку. Сеточка, которая в масляном канале вот здесь вот стояла. Такого типа. Вот такого типа, да. Да, вот можно посмотреть грязи сколько в ней. Вот. А потом ее перестали ставить сюда и стали ставить куда там? Вот такие Да, на такие самом. вот клапана. Вот они, сетки. Их в принципе хватает. Здесь присутствовало и то, и другое. Я думаю, что со временем и то, и другое стало лишним. Пропускная способность сеточки сократилась, потому что грязью забилась. И фазовращатель стал выдавать ошибку, грубо говоря, перестал работать как надо. Сейчас мы убрали одну из сеточек. Да? На клапане оставишь, да? Но на клапане не снимаются, да. На клапане не снимаются, мы помоем все и поставим на место. Я думаю, что все будет прекрасно работать. А эту сеточку
Она- Вот отсюда вот убрали. Удалим как атовизм. Что-то тут наколхозили кто-то, да. Ну, Поэтому не на колхозе, скорее всего, может какая-то переходная модель была, бог его знает. Да, сложно так сказать. решили вам объяснить, потому что сейчас вот Саша нам сказал, а вы скажете, какого хера там сеточку Я у убрали, да? хозяина поинтересовался, он сказал, что клапана на фазорегуляторах не меняли. То есть это с завода такой стоит. Ну, как-то так. Ну что, отщелкиваем? Да, сейчас. Давай. В прямом эфире прямо. Чик-чик. Сколько? Не вижу. 3. Ну что, друзья, движок собран. Корпус термостата от G4KE здесь не поставить. У нас здесь маленько другое все. То есть теплообменник здесь не поставить. Для улучшенной стабильности работы системы масляной. Так, помпа новая. Ролики свежие. Владелец менял, когда ГРМ менял. Муфта новая. Машину пригнали со стоянки. Сейчас аккумулятор на зарядочку. Вот. И начнем внедрять движок. Поднимаем машинку и снизу вкорячиваем на столе. Подъезжаем и опускаем машинку на двигатель. Собираем сверху снизу. Заливаем потом жидкости. Колеса, подрамник. И запускаем. Ну что, подрамник, колеса сняты. Все подготовлено к установке двигателя. Двигатель постепенно заходит. Машинку отпускаем. Саша тут ползает, регулирует. Ох и канители тут, друзья, с этим подрамником. Столько геморрою, столько всяких. Один только этот, рулевую рейку прикрутить. Столько времени потребовалось. В общем, сверху все собрано, снизу собирается. Геморроя здесь действительно очень много. Сейчас все дособираем, колеса и заливаем жидкости. Ну что, последнее действие. Машинка на колесах. Геморрою, конечно, хватает. Очень все муторно. Столько всяких шурупов, саморезиков. Вот как Соренто разбирали мы, геморройно было. Тут примерно плюс-минус. Сейчас заливаем жидкости и запускаем. Ну что, добрались до жидкостей. Заливаем маслице промывочное. Сейчас на нем промоем. Моторчик погреем и сольем его. Мы его используем для промывки после ремонта. Заливаем антифриз, друзья. Запускаем. Ух. В прямом эфире, без всяких накачек. Смотрим за течами, слушаем. Все ошибки погасли? Кто-то там говорил, что аккуратней типа дверями о подъемник. Друзья, смотрите, еще на подъемнике наклеено. Специально для того, чтобы открывать без нюансов двери. Это резина мягкая. То есть аккуратненько выходишь, можно даже чуть-чуть прислониться. Так что все окей. И вот здесь вот есть накидка. Потому что в некоторым тоже мерещится всякая херня. И слесарь чистый. И слесарь более-менее чистый, не бомж. Сань, прошло 1,5 часа, ты почему не переоделся в белое? Где твои белые перчатки? Ну что, зашептала малышка? Ожила? Хорошо работает. Прокачалась и завелась прямо так четенько, да? Смотри. Ну-ка, посвети. Так она и здесь, и двери там. Ну, двери-то я видел. Вот, да.
Так, ну что, здесь все хорошо. Сейчас начнет обгорать, дым пойдет. Сейчас поднимаем, смотрим все снизу. Шелестит. И гофра работает, да, хорошо, все, нигде не дует, ничего. Ну, она такая поднадорванная, хрен его знает. Ага. Ну, попахивать начинает уже. Катализатора-то нету, да, по-моему? Нету. Верхнего? Или тут только здесь? Здесь только здесь и все. Тут не видно, что вырезан. А, вот. Да? Да. Вонючка. Дымит. Ух, Сань. Как змея шкуру. А у них вот на цератах вот почему-то постоянно вот в таком состоянии они То есть уже один слой обвалился, ты видишь? сгнивают, да. Да. Вот наружный слой, остальные вроде держатся, а наружный сгнивает достаточно быстро. Бах, он начал, Здесь что? Вылезло? Так А? не должно быть. Нет, почему, нормально все. А, нет, пружина лопнула, по-моему, да. Куска пружины вот. Вот, я смотрю, что ниже она, да. Пружина лопнула. Здесь вот все нормально. А здесь вот что-то, вон прям, виток валяется, да? Ну, ладно, это к этому. Так его можно вытащить. А, нет. Пускай лежит. К капитальному ремонту это относится не сильно. Ну, скажем просто воды. Хорошо она сгнила, да? Ну так, да. Слушай, ну а пескостроить уже даже, ну, без вариантов, если хочешь ездить. Согласен? Ну если сохранять ее, то да, так уже не ототрешь. Нет, да галоши не ототрешься. И пороги. Ну, на лонжероне... А, есть шов тоже. Шов. И здесь шов, смотри. Лонжероны хорошие. Но проблем нету. Да. Ну, вот чуть-чуть тут есть какая-то букарашка. Ну что, друзья, все работает. Сейчас еще чуть-чуть погреем. Кстати, в коробку масло залили. Сейчас еще будем уровень выставлять. Сливаем масло. Меняем фильтр. Ну что, масло слили. Заливаем сейчас матюль 5В40. На этом маслице 1000 должен проехать он, 1500, обкатать движок в спокойных режимах, не больше 3000 оборотов. Вот, в разных режимах надо ездить, да, не только вот выехал на трассу и доехал до куда-то там, да, и все, думаешь, обкатал. Нет, так не прокатит. Нужно по городу поездить, еще пообкатать в разных режимах. Сколько здесь поддон? 4, да? Ну он 4, да, но весь мятый. Я думаю, меньше будет. Сейчас выставляем уровень, проверяем антифриз и запускаем. Как мягенько-мягенько работает, спокойно и тихо, да? Без катализатора машина. Никаких этих там нету, да? Шумов, да? В трубе-то. Ну там пламя-гаситель стоит. Ну, значит, хороший пламя-гаситель. Все, что, греем, выставляем уровень в автомате. Смотрим, чтобы не было течей. И заканчиваем на сегодня, наверное. Что завтра? Завтра будет новый день, новая пища. Что, опять будешь изменять корейцам, японцев ремонтировать, Сань? Завтра не помню. Завтра. Нет, завтра вроде не будет. Японцев. Да, вроде нет. Ну что тут? Вообще владелец звонил, спрашивал, как дела-то? Там переписывались мы с ним на, на выходных.
Я ему сказал, что во вторник планирую начать сборку. Ну вот, собственно, начал. Сделал. У тебя настоящая майка этого. Liquid Moly Motor Oil Да. Germany. Да? Да, в акции выиграл. Это не то, что... Заказал товаров на определенную сумму, дали майку. Хотел две подешевле, но у них не было, дали одну дорогую. Уроды. Она без шва, что ли, Сань? Ну-ка, повернись. Сань, это дорогая майка. Я тебе серьезно, она без шва. Ну, вон шву же. Без бокового шва, Сань. Ну и ладно, еще. Это очень круто. Я серьезно говорю, это дорогие майки. Ну что? Я хотел одну дешевую, мне дали вот эту вот и кучу майк ЛДПР придать, чтобы не пиздец, блядь. Да. ЛДПР. Вы, кстати, видели нас в этих майках. Два суслика, блядь, в белых майках. Как это, в хирургическом отделении. Ну что, завтра-то? Будешь следить? Да, Что там? да. Надо сообщить, что пружина лопнута, да, еще? Надо Ну, не это- забыть сказать. Ну, на видео, если что, увидит. Да, да. Если вдруг забуду. Значит, что, выставлять развал. Завтра работать будет, да, следить будешь за ней. Да. Вот. Сколько там пробег-то? Вот что там за 200. За 200? Ну-ка, дай-ка. 209, что ли? — 211. Даже 211. Да. Ох, как мне нравятся эти низкопрофильные тапочки. С большим-большим этим пазом дождевым-то. Прям такой глубокий, толстый паз, да? Больше сантиметра. Да? Да. Наверное, блин, мягкие, съедают быстро. Хотя какие они мягкие, это же низкопрофиль. Ну, низкопрофиль, да, вряд ли, наверное. Ну что, Я все. не знаю, он мне Да. эти колеса не сказал, что быстро съедает. Я думаю, сейчас за сезон укатаю, а нет, ничего. Так у тебя же все равно больше профиль-то. Все равно, но они мягкие. Что, все, давай прощаться. До следующих встреч тогда. Что делать-то? Пока-пока. Сейчас покажу, как двигатель работает. Всем пока. Классно работает, очень мягко. Раз, два, три, раз, два, три. Без петлички, друзья. ПС вставить в конец видео. Так, друзья, тут у нас чрезвычайное обстоятельство. Когда поднимали машину, все время капал антифриз. Думали, сейчас подтянем шланги. А оказывается, ни хрена не шланги. Корпус термостата у нас имеет трещину. В общем, шланги все сухие. Вот здесь вот около заслонки еще подтекает шланг. Наверное, его будем менять. И на самом корпусе у нас дырка. Самое главное, что этот корпус не такой, как у КД. Вот, от КД-то у нас есть парочку в запасе. Мы бы просто взяли и поставили. А так как таких машин мало, придется еще, срок доставки еще. В общем, подзатянется, машинка еще постоит. То есть заклеивать и еще что-то чудить, заплавлять мы, конечно, здесь не будем, потому что давление все же серьезное здесь. Вот, просто надо заказывать новый корпус. Сообщим владельцу. Вот, или сам пускай покупает бэушный там или еще что-то. Ну, поездила машинка, поездила. Чувствуется, что уже все детальки трогаешь, и они уже там на последнем издыхании, да? Ну, такое ощущение. В общем, как-то так. Трещина у нас вот здесь вот, на шве. Теперь все.